Дизайнер отвечает: не ставим биокамины, потому что они не то что не пахнут, они воняют. Тут есть ответ простой. Воняет не биокамин, воняет топливо, которое в него залили. Это первое. Потом вонять биокамин может, потому что он какой-то некачественный, допустим, не автоматический биокамин. Да, механика. Это просто емкость, в которую вы залили вонючее топливо и хотите, чтобы камин не вонял. То есть такого не бывает. Еще один момент, который влияет на запах при использовании биокамина, это вытяжка, вообще система вентиляции в помещении. Если мы правильно устанавливаем биокамин, если мы ставим вытяжной зонд, если там все работает, все вытягивается, то никакого запаха никогда вы не услышите.